Говорят, кошки — воплощение спокойствия. Правда? Только не эти. Кошки играют не просто ради забавы. Это их способ тренировать инстинкты и сводить нас с ума от умиления. А вы замечали, как они внезапно включают режим турбо? 5 секунд полного безумия. И снова важный задумчивый взгляд, как будто ничего не было. И именно за это мы их любим. За непредсказуемость, за их характер и за ту магию, которую они приносят в дом. Так что если хочешь немного радости, просто посмотри, как кошки играют. Stop hunting me. Why are you hunting me?